Так, доча, одевайся, едем на свадьбу к тете Аглае. Что это? Ты что, совсем что ли? Тетя Аглая, сестра двоюродного пса Андрея по пятому колену, в которой идет по линии отца бабушки четвероюродная дочь Ильи, а Владимир был ее сыном в 1866-м. Дамы и господа, это я, Тамада Захар. Ждали меня? Готовы повеселиться? Первый конкурс. Нужно перепрыгнуть через кабана. Мам, мне что-то скучно. Ну иди поиграй со своими двоюродными сестрами.